Знаете, мы не вторгались в Украину. Мы объявили специальную военную операцию. Пропаганда на России, байки И в них сомневаться никто не смеет. День и ночь вещает в доме зомбоящик, Бо ведомо зомби керувати краще. Чтобы за что мы белые пушистые Сказали это балды, что в Украине все нацисты И схавал это бич, отупевший наш народ Ведь соловьиный помет для их ушей словно мед И я ради бабла, бла-бла-бла для Кремля А Киев то фигня, возьмем за три дня Но после ста операции уже мы взяли в том Что не такой уж и бессмертный наш бессмертный бог Выкусить переносчиков холеры обучал Лично сам Бандера Мозг выключаем, он лишний баланс А кто 8 лет тропил бомбас? Из-за санкций все продукты дорожают просто жесть Что будете делать? Ну, будем меньше есть Будем, будем У бандеровцев появилось новое секретное оружие — подобайка. Мы, конечно, дураки, но не настолько, чтобы не раскусить очередной заговор Запада. На самом деле правильно говорить не подобайка, а подобайден. Эта НАТОвская зараза может нанести серьезный вред России. Дело в том, что украинцы ставят эти вподобайки под своими нацистскими видео, тем самым вытесняя великий русский контент из своего информационного пространства. Так что, дорогие друзья, не вздумайте ставить вподобайку под этим видео. Не дадим укропам победить в этой информационной войне. С вами была Ольга Сука. -а -а!